плыли. На теплоходе музыка играет, а Самара сзади остается. Волга-матушка. Я молчу твоей глубиной, я пою твоей тишиной. Полеты и края счастливые. Беспрестанно с тобой творю на иссохшую землю. Такой счастливый сосед. Выливаю с течением твоим, изливаю тебя, творю. Твоей радостью я грущу, твоей сладостью я бегу. Я река твоя без берегов, и не мерой пою я любовь, и не мерой теку и звучу, всех в любовь твою захвачу. Я река твоя без берегов, и не мерой пою я любовь, и не мерой теку и звучу, всех любовь твою захвачу. На экскурсию в Ширяево. Разве можно реке запретить все в течение свое погрузить? Разве можно ударить ее? Обойдет все преграды собой. Пропитает, намочит, зальет, и все трудности. На основе заводилась земля, Погружаю в сердце твое, так молчу твоей глубиной, и пою твоей тишиной, и покоем твоим смеюсь, исцелением жизнью твоей, всю себя изливаю тобой, я теку твою милость, любовь, и ликую тобой, и пою, я река твоя без берегов. Кто нам расскажет о том, сколько времени у нас там будет и как подвинется группа? Не исключено, что и будет открыт, потому что все-таки зимнее время. А я молчу твоей глубиной, я пою твоей тишиной. Беспрестанно с тобой творю на иссохшую землю. Выливаю с течением вода твоим, изливаю тебя, творю. Твоей радостью я грущу, твоей сладостью я бегу. Вот они, что ли, не... перед входом в одну из систем встречающихся формировался. Где-то вот белые прослоечки, где желтые это...
Вначале склон просто срезался открытым способом, а затем вот на пересечении шторины штреков вот стоят эти быки. Вот до 30-х годов все это шло вот почти ручным способом. Затем в 31-м году уже мощная техника была, решили провести мощный взрыв. Трудно же его вас проводить. Если уходить в сторону, то ладно. Пар изо рта. Ку-ку. В особенности вот в больших системах он постоянен. Поэтому и облюбовали летучие мыши штольни для зимовки. У нас самая крупная в европейской части России. Вместо зимовки перелетные наблюдают, куда они улетают на зиму. Часть, некоторые виды летучих мышей в Китае зимуют, некоторые в Италии, и некоторые даже долетают до Северной Африки. Так что вот гора внутри, она практически голая, держится вот на ножках этих быках. Ну, снимайте. Мы в пещерах с Леной. Что, Лен? Смотри, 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 смотри. Там что-то нарисовано на стене. Не видно, наверное. Вот, видно. Сейчас невозможно увеличить. Идем. Идем вглубь. Страшные, страшные пещеры. До самого почти конца. Где-то там Анжела есть. Где-то тут есть Лена. О, Анжелу видно. Там где-то выход. И все вот это вот каменоломни такие, что ли, которых добывают известняк. Добывали. Какой интересный грот. Здесь зимуют летучие мыши. Поэтому тут такие вот решетки с летучими мышками. Здравствуйте. Сейчас идем. Здесь очень красиво. Лишь только позови. Я вообще не видел ничего. И вспыхнет яркий свет. И горы. И за спиною распахнутся крылья. Усталость с плеч спадет. И липкой лжи налет. Наверху смотровой площадки. Взойдет в душе твоей стремительное солнце, горы, и свет его лучей по сердцу вот сам вид потечет. Просто великолепно. И жизнью побежит по венам. Матушка. Рассмеется и станет все простым. Запоры упадут. Оковы и замки. Красота. И ветер вновь ворвется. Слова любви тебя на крыльях понесут. Стремительно легко лети навстречу солнцу. Пусть в груди разгорается пламя огня, зажигая победный рассвет для тебя. Разноцветием цветов, полноцветием любви, мое теплое море пусть
трепещет у тебя в груди. Выпускай из себя липкий страх, выдыхай все, что внутри тебя держало и воровало твой покой. Все смоется моей теплою волной. Пусть любовь моя закрутит водоворот, пусть стремительно звонко в груди зазвучит новой песней жизни, ворвется в тебя, расплескается радостью чистой святой. Пусть тебя увлекает рожи строит какие-то доброту наших встреч и в объятия мои. Что все равно любимое? Это море. Там, где живет любовь, там места страху нету, там только родники ее живые. Лишь только позови, и вспыхнет яркий свет. За спиною распахнутся крылья, как гусь в ударе. Усталость с плеч спадет, и липкой лжи налет зайдет в душе твоей стремительное солнце. Пусть в груди разгорается пламя огня, зажигая победный рассвет. Разноцветием цветов, полноцветием любви, мое теплое море, пусть наше